проблемы. 자, 오늘 설교 제목을 한번 보도록 하겠습니다. Посмотрите на тему сегодняшнюю. 오늘 설교 제목은 성경과 기도. Библия и молитва. 네, 오늘은 두 가지 주제를 살펴보도록 하겠습니다. 성경에 대해서 먼저 살펴보고 그 다음에 기도에 대해서 다시 한번 Сначала мы 살펴보도록 будем проходить по Библии подробно, а потом мы будем проходить про молитву подробно. 우리가 신앙생활을 하는 데 있어서 가장 중요한 세 가지가 있다면은 성경, 기도, 그리고 전도라고 말할 수 있습니다. В христианской жизни есть три важных момента. Первое – это Библия, второе – это молитва, и третье – это проповедование. 이 세 가지는 우리 믿음 생활하는 데 있어서 아주 중요한 원리입니다. Это самые три важных аспекта, которые присутствуют в жизни христиан. 그리고 이 세 가지는 공적인 적용이 있고 개인적인 적용이 있습니다. 공동체적인 적용이라고 하죠. И невозможно их исключить, и это очень важный жизненный принцип. И все эти три момента применяются как в общественности, в жизни церкви, так и лично, в жизни в вере. 전도에 대해서는 우리가 다음 시간에 살펴보고 오늘은 성경과 기도에 대해서 Сегодня мы поговорим о Библии и молитве, а в следующий раз поговорим о проповедовании. 성경은 무엇입니까? Что такое Библия? 성경은 뭐라고 여러분들 말씀하시겠습니까? Как вы думаете, вот что такое Библия? 하나님의 편지. Письмо от Бога, говорит. 다른 분 뭐라고 말씀하셨나요? 말씀, 하나님의 말씀. 네. 네. 우리가 보통 그렇게 많이 듣고 성경도 그렇게 표현합니다. 성경은 하나님께서 말씀하신 그 말씀 자체입니다. Мы так много слышали, и именно в Библии тоже написано, что Библия это есть Слово Божье. 우리가 하나님을 알 수 있는 방법은 오직 성경을 통해서만 하나님을 알 수 있습니다. Только через Библию, через Слово Божье мы можем узнать, кто же такой Бог. 성경은 우리 그리스도인들이 살아가는 모든 생활 속에서 중요한 일을 결정할 때 최종적인 권위를 주는, 최종적인 결정의 기준을 주는 것이 바로 성경입니다. Для христиан Библия является самым авторитетным принятием всех жизненных решений. 다시 말하면 내가 어떤 생활 속에서 중요한 일을 결정할 때 그 기준이 내 생각이 아니라 목사님의 생각이 아니라 바로 성경 말씀, 하나님께서 하신 그 말씀 기준으로 모든 것을 판단하고 결정해야 된다는 뜻입니다. То есть вот в вашей жизни возникает какая-то проблема, да, и вы эту проблему должны не вы решить, подумав что-то, я принял решение, да, и не мог самим должен принять это решение. Вы должны вместе подумать, помолиться, и как бы Господь Бог за вас должен принимать все решения в жизни. 어떤 사람들이 이렇게 말하는 사람도 있습니다. 저는 성경을 믿지 않고 예수님을 믿습니다. Некоторые говорят, я в Библию не верю, я верю в Иисуса Христа. 어떻게 생각하세요? Как вы думаете, это правильно? 저는 성경은 잘 모르지만 예수님을 믿습니다. Некоторые говорят, Библию я не очень хорошо знаю, но зато я верую в Иисуса Христа. 어떻게 생각하세요? Как вы думаете, это правильно? 예, 어떻게 그 예수님을 알 수 있습니까? И как тогда он может вообще узнать, кто такой Иисус Христос, если он не читает Библию? 우리가 하나님, 예수님, 성령님을 알 수 있는 유일한 방법은 하나님이 직접 말씀해 주신 그 성경을 통해서 알 수 있는 것입니다. Триединого Бога, Бога Отца, Бога Сына и Духа Святого мы можем познать только через чтение Библии. 우리가 믿는 하나님은 성경이 말해 주신 바로 그 하나님을 믿는 것입니다. Тот Господь, в которого мы верим, о нем написано именно в Библии. 성경이 말하지 않았지만 사람들이 많이 생각해서 하나님이 이럴 거야 라고 생각한 그 하나님을 믿어서는 안 됩니다. То есть люди думают, если не читают Библию и начинают всякое придумывать, а вот Бог такой, а вот Бог такой. Это неправильно. Только через чтение Библии. 성경은 우리에게 크게 세 가지 큰 유익을 줍니다. Библия людям дает три аспекта. 첫 번째는요, 성경은 사람들에게 구원에 이르는 지혜를 줍니다. Первое, Библия дает людям мудрости в познании спасения, дает знать, что такое спасение. 두 번째, 성경은 하나님의 뜻이 무엇인지를 우리에게 가르쳐 줍니다. Второе, Библия учит тому, что же является волей Божьей. 세 번째는 하나님의 그 뜻대로 살 수 있는 힘을 줍니다. И третье, Библия дает силы для того, чтобы жить по воле Божьей. 다시 세 가지. Еще раз, три. Первое, что такое? Мудрости дает. Мудрости, чтобы познать, как же мы спасены. Второе. 하나님의 뜻을 мы познаем волю Божью. 하나님이 어떠한 분이신지, 하나님이 무엇을 좋아하시는지, что Бог любит, что Богу нравится. 세 번째는요. третье, силы. 힘을 주신다. силы дает Бог. 세 번째를 여러분들 잘 이해할 수 있기 바랍니다. 성경은 그냥 죽어 있는 책이 아니라 살아 있는
하나님의 말씀입니다. Третье, мы очень просим, чтобы третье вы обязательно для себя запомнили, что Библия это не просто книжка, она дает силы для того, чтобы жить по воле Божьей. 그렇기 때문에 우리가 성경을 읽고 성경을 듣고 성경을 배울 때 하나님께서는 그 성경을 통해서 우리 안에 하나님의 뜻대로 살 수 있는 힘을 주시는 것입니다. То есть, когда вы изучаете Библию, вы ее читаете, слушаете, да, изучаете, и в этот момент вы ее познаете и набираете силы, чтобы жить по воле Божьей. 성경은 약 40명 이상의 사람들이 하나님의 영의 인도를 받아서 썼습니다. Библия это книга, которую писала более 40 человек под водительством Духа Святого. 그리고 성경은 약 1600년간의 기간에 걸쳐서 쓰여졌습니다. И книга писалась на протяжении 1600 лет. 여러분들이 아주 유명한 소설책을 읽는다고 한번 생각해 봅시다. Вот, например, вы подумаете, что вы какой-то читаете знаменитый роман. 보통 소설책은 한 사람이 쓰죠. Знаменитый роман же пишет один какой-то автор, да, у этого 보통 романа. 아주 훌륭한 소설책 쓰려면 몇 년 정도가 걸릴까요? И для того, чтобы написать какой-нибудь такой бестселлер, сколько лет нужно для того, чтобы написать его? 한 몇 년 정도 잡으면 훌륭한 소설책. Несколько лет, да, правильно, чтобы написать какой-то роман. 정말 훌륭한 작품은 오랜 시간에 걸쳐서 한 30년, 40년에 걸쳐서 완성할 수도 있겠죠. Очень отличный такой роман можно написать, 30 лет, 40 лет, да, хорошую книгу написать. 성경은 창세기가 쓰이기 시작한 때부터 요한계시록 마지막 책, 처음 책과 마지막 책이 쓰일 때까지 1600년의 기간이 걸렸습니다. Для того, чтобы написать Библию, начиная как называется, с бытия до Откровения, 1600 лет прошло. 이해가 되십니까? 성경은 총 몇 권으로 만들어져 있습니까? Сколько всего книг в Библии, кто знает? 66권으로 만들어져 있습니다. 66 книг. 구약은 39권, Ветхий Завет. 27권, 합쳐서 Ветхий 66권. Завет 39 книг и Новый Завет 27 книг. Все вместе 40명이 66. 넘는 사람들이 이 책을 모세로부터 시작해서 쓰기 시작해서 마지막 책 사도 요한이 쓸 때까지 1600년의 기간이 걸린 것입니다. То есть, начиная с первую книгу начал писать Моисей, последнюю книгу написал апостол Иоанн. И с этого момента вот это писалось на протяжении 1600 лет. 어떤 사람들은 생각하기를 성경은 하나님의 말씀, 하나님의 책이 아니고 그냥 사람이 만들어낸 훌륭한 책이다 이렇게 말하려는 사람들도 많이 있습니다. Некоторые люди говорят, что Библию написал не Бог, Библию просто написали знаменитые люди. 만약 사람이 썼다면 하나님이 만든 것이 아니고 사람이 그냥 만들었다면 1600년에 걸쳐서 만든 책들을 66권을 모았을 때 이 66권의 책은 전혀 다른 이야기들을 할 겁니다. Если бы это писалось просто людьми, не Богом, да, вы смотрите, на протяжении 1600 лет 66 книг писалось, тогда бы они писались уже не об одном едином Боге, они бы писали каждый о другом. 1600년에 걸쳐서 많은 사람들이 다른 시대에 책을 썼지만 이 책 전체는 한 가지 아주 중요한 목표를 가지고 책이 또 쓰였습니다. Но на протяжении 1600 лет разные люди писали только об одном. Цель была только одно – написать о Боге. 그 책은 서로 모순되지 않고 통일성이 있습니다. То есть эти книги не различны, да, по содержанию, они имеют один смысл. 여러분도 믿으십니까? 그렇기 때문에 우리는 성경을 존중하고 사랑하는 것입니다. Поэтому мы верим в Библию и любим ее. 성경 전체에 어느 부분도 틀린 부분, 오류가 없습니다. 성경에는 틀린 부분, 오류가 없습니다. В Библии нет ничего неправильного. 그렇기 때문에 우리는 성경을 하나님의 말씀이라고 말할 수 있습니다. Мы говорим, что Библия это есть Слово Божье. 하나님의 성령님께서 이것을 쓰게 만들어 주셨습니다. То есть Бог через Духа Святого проговаривал этим людям. 우리가 예수님을 믿는 사람이라면 성경 말씀에 100% 동의하고 성경의 가르침에 순종하는 사람이 되어야 합니다. Поэтому мы, верующие в Иисуса Христа, должны на 100% соглашаться с тем, что написано в Библии, и послушаться учению Библии. 그렇게 사시기 바랍니다. Мы желаем вам, чтобы вы жили так. 모든 우리 생활의 기준, 권위는 성경 말씀이다. 성경책. Вся основа всей нашей жизни должна быть Библия. 만약 여기 서 있는 목사님이 우리 교회를 운영하면서 좋은 아이디어가 떠올라서 여러분들에게 아주 뭔가를 강요해요. 이렇게 합시다.
например, 강요할 때 여러분들은 성경을 기준으로 판단을 해야 됩니다. да, вот, например, вот здесь стоит перед вами Моксаним, и у него возникла какая-то очень хорошая, интересная идея, и он вам ее предложил. Прежде чем принимать решение, и принимать его идею или нет этого Моксанима, вы должны подумать, а соответствует ли она Библии. Потом уже делать какие-то выводы и принимать решения. 성경의 권위가 더 높아요? 목사님의 권위가 더 높아요? Как вы думаете, кто выше, Моксаним или Библия? То, что написано в Библии. А? Библия. 여기서 틀리시면 안 돼요. Здесь нельзя ошибаться, говорит. Здесь ошибки не должно быть. 항상 모든 것에 대해서 성경을 기준으로 여러분들이 판단하셔야 됩니다. Все, что говорится здесь, вам должно быть истолковываться только через Библию. 목사님이 말하는 게 성경적으로 맞나 틀린가를 여러분들이 알아야 됩니다. То, что говорит пастор, вы должны обязательно проверять, правильно он говорит по Библии или неправильно, ошибается. 그러기 위해서는 어떻게 해야 돼요? 그렇게 하려면 어떻게 해야 돼요, 여러분들? И для того, чтобы вот так различать, что вам нужно делать? 알겠습니다. 예, 그렇게 하십시오. 여러분들이 목사님보다 더 열심히 성경을 배우셔야 돼요. Вы лучше, чем Моксаним, должны изучать Библию, чтобы указывать ему на ошибки. 저도 열심히 성경을 배우려고 합니다. 하지만 제가 다 아는 건 아니에요. 다 맞는 것도 아닙니다. Пастор тоже очень старается изучать Библию, но все равно все он, невозможно все. 목사님이 틀렸을 땐 여러분들이 틀린 걸 지적해 줄 수 있어야 돼요. Когда пастор ошибается, вы должны ему его указать. Вы здесь не правы, вы ошибаетесь. 그것은 여러분들 성도님들끼리도 이야기할 때 마찬가지입니다. 누가 어떤 이야기를 할 때 그건 성경적이지 않은데 그건 하나님의 뜻과 다른데라고 말해줄 수 있어야 됩니다. И поэтому не только Моксаниму, когда вы общаетесь друг с другом с верующими людьми, вы тоже должны указывать, вы должны говорить. Так неправильно ты живешь. В Библии написано, что так нельзя делать. 여러분들이 대화할 때 내 생각에는 그건 아닌 것 같은데 이렇게 말하는 것보다 성경 말씀에 하나님은 이걸 원한다고 했어라고 말해줄 수 있길 바랍니다. Когда вот вы общаетесь в разговоре, вы вот применяете обычно, я вот по моему мнению так, да, вместо этого лучше бы, если бы вы говорили, а Бог сказал, что вот надо делать так. То есть не ваше мнение должно быть авторитетным, а Божье мнение. 중요한 것은 여러분이 성경을 바르게 해석하고 적용하는 일입니다. И ваше дело хорошо изучать Библию и правильно истолковывать ее другим людям. 그 일을 위해서 교회 안에 목사가 있고 교사가 필요한 것입니다. И для того, чтобы правильно изучать Библию, у вас есть вообще-то пастор, да, и есть еще служители церкви. 여러분들도 계속해서 성경을 해석하는 법을 배우시기 바랍니다. 성경을 해석하는 법. Поэтому очень важно, когда вы будете читать Библию, при изучении просить, чтобы Дух Святой руководил вами, руководил изучением Библии. 성경은 아까 66권의 책이 있다고 했습니다. Мы же сказали, что есть 66 книг, 이 правильно? 책마다 다 장르가 다릅니다. И 10번 한번 보세요. 장르가 뭔가요? 장르? И есть разные жанры, в каждой книге есть разные жанры. 예. 예를 들면 성경 안에는 시로 만든 이야기가 있고 Есть стихи, 그냥 이야기체로 말하듯이 есть просто как 이야기체가 있고 рассказ, книги 또 Библии. 성경에는 편지도 있습니다. И есть письма, послания, да? 성경은 다 장르가 다르기 때문에 우리가 성경을 똑같이 해석할 수는 없습니다. 장르에 따라서 다르게 해석해야 됩니다. И правильно, поэтому нужно их правильно понять, потому что они все в разном жанре написаны. И использовать туда Божьи истины. Правильно надо использовать. 그리고 성경에는 구약 시대, 신약 시대가 다른 것처럼 많은 다른 시대에서 쓰여졌기 때문에 그 시대 배경에 따라서 다르게 해석하는 법을 알아야 됩니다. И так как все книги написаны в разные времена, в разные века, да, в разные столетия, мы должны, читая эти книги, то есть не просто так читать и напрямую, как написано, да, понимать, учитывать, в какое время это написано. 예를 들면 구약 시대, 모세 시대에는 하나님께서 말씀하시기를 안식일을 지키지 않으면 돌로 쳐서 죽이라고 했습니다. Например, вот в Ветхом Завете написано, если вы не будете соблюдать выходной день, то камнем надо побить и убить этого человека, если он не отдыхает в субботу. 우리가 하나님의 말씀에 순종하기 위해서 주일날 예배 빠지는 사람을 돌로 쳐서 죽이진 않습니다. Но мы в наши времена, если человек не ходит в церковь по воскресеньям, камнем не убиваем.
Правильно? 그것은 시대 배경이 다르기 때문에 다르게 적용해야 된다는 걸 우리가 알기 때문에. То есть мы должны понимать не так дословно, а понимать, что это было написано тогда-то, это тогда-то. 그래서 우리는 성경이 무엇을 진짜로 지금 우리에게 무엇을 말하는지를 잘 배워야 됩니다. И поэтому мы через чтение Библии должны в каждом стихе понимать, что нам Бог хотел сказать через этот стих. 일단은 성경을 많이 읽어야 되겠죠. И поэтому нам нужно много читать Библию, да? 그리고 그 다음은 성경을 해석하는 법들을 조금씩 배워야 됩니다. И второе, мы должны понимать, как нужно понимать эту Библию вообще. 네. 모르면 일단 목사님한테 계속 물어봐야겠죠. Если не понимаете, надо, конечно, спрашивать у Моксанима. 그리고 더 배우고 싶은 사람은 목사님이 책을 추천해서 책을 읽어볼 수도 있습니다. Если вы еще больше хотите изучать Библию, то Моксаним вам может дать какую-то другую книгу, через которую вы будете изучать Библию. 성경을 공부하는 데 있어서 가장 중요한 건 성령님의 도우심을 구하는 것입니다. Каждый раз, когда вы изучаете Библию, очень важно, чтобы вы помолились и попросили Духа Святого, чтобы Он вам правильно разъяснил, что написано. 우리가 똑똑하기 때문에 성경을 잘 이해할 수 있는 것은 아닙니다. Не из-за того, что вы вот такие умные, вы можете сразу же легко понять, что написано в Библии. Дело не в уме. 목사님처럼 신학교도 나오고 좋은 학교에서 열심히 공부해야 성경을 잘 이해할 수 있는 것도 아닙니다. И дело не в том, что, вот, например, Моксаним закончил духовную семинарию, и поэтому он все понимает, что написано в Библии. Это тоже не важно. 어린 아이라 할지라도 나이가 많으신 분들이라 할지라도 성령님께서 성경을 깨닫게 해주실 때 우리는 더 많은 것을 배울 수 있습니다. Даже если это маленький ребенок, даже если это уже старики, да, просто если они помолятся, Дух Святой им даст понять, что написано в Библии. 그리고 하나 더 중요한 것은 성령님께서는 오늘날 지금 2017년 지금만 도와주시는 분이 아니십니다. И еще очень важно понять, что не только вот сегодня, в 2017 году, Святой Дух нам помогает. 성령님께서는 성경이 쓰여진 때부터 지금까지 2000년이 넘는 기간 동안 하나님의 사람들에게 성경을 깨닫는 것을 가르쳐 주셨습니다. Именно с того момента, как была написана Библия, до сих пор Святой Дух постоянно присутствует с теми людьми, кто хочет, кто молится для правильного изучения Библии, чтобы мы жили по Слову Божьему. 어떤 사람들은 이렇게 말합니다. 내가 2000년 동안 깨닫지 못한 성경 말씀을 드디어 깨달았다고 이렇게 말하는 사람이 있습니다. Некоторые люди говорят, 2000 лет никто не мог никак понять Библию, и я наконец-то, я сегодня понял, что же написано в Библии. 교회의 역사 2000년 동안 아무도 깨닫지 못했는데 성령님이 지금 나로 하여금 깨닫게 해주셨다고 하나님이 가르쳐줬다 이렇게 말합니다. Во всей истории церкви, вообще во всей истории, значит, никто не мог понять, и Святой Дух спустился на меня сейчас, и только я сегодня понял, никто не мог. Я вам сейчас как правильно изложу, что написано в Библии. Вот бывают такие люди. 네, 그런 사람 만나면 조심하시기 바랍니다. Когда вы встретите такого человека, будьте настороже, осторожны будьте. Почему? 그 기도 많이 하는 그 사람한테 성령님이 특별히 가르쳐줄 수도 있잖아요. Но может быть, да, что если он помолился, то ему особенно Дух Святой что-то помог, да, понять. 아까 처음에 말했던 것처럼 성령님은 지난 2000년 역사 동안 계속해서 많은 사람들에게 성경의 깨달음을 허락해 주셨습니다. Но Святой Дух, Бог разрешил каждому, Святому Духу, каждому человеку понять, что написано. Не только ему, каждый из нас может понять, что написано в Библии. 그렇기 때문에 우리가 성경을 배울 때 중요한 것은 2000년 역사 동안 하나님께서 무엇을 사람들에게 가르쳐 주셨는지를 보는 것이 아주 중요합니다. И самое важное нам понять, вот на протяжении более 2000 лет, что же хотел Бог через Духа Святого объяснить людям? 그것을 교리라고 합니다. 교리 몰라요. 11번 한번 다뤄보세요. 교리. Поэтому очень важно просить руководство Духа Святого. 네, 이해되십니까? 성경의 진리들을 잘 정리해서 모아놓은 것을 교리라고 합니다. 성경의 진리를 잘 모아서 정리해. Учение исторической церкви – это очень важная доктрина. Что же было на протяжении всех этих лет, это очень важно. 사람들은 자꾸 교리하면 생각하기를 이거는 사람이 만든 거고 나는 하나님이 깨닫게 해주는 걸 직접 깨달을 거 이렇게 생각하는 사람들이 많아요. Некоторые люди говорят, кто-то, значит, мне объясняет так, те люди, которые изучали Библию, да, но то, что Бог говорит мне, это другое. 네, 그것이 아니라 우리는 겸손하게 하나님께서 성령님께서 그동안 2000년 역사 동안 하나님의 사람들에게 가르쳐 주셨던 그 교리의 내용을 배우는 것이 아주 Мы должны быть скромными, и то, что люди на протяжении всего этого времени, изучая Библию, поняли и говорят нам, это нам тоже надо знать. Нам нужно изучать то, что люди говорят, не игнорировать. 네, 이해되십니까? Понимаете, да? Все нам надо знать. 네, 특별히 우리 가톨릭 교회에서는 제가 성경 공부에 대해서 되게 많이 강조를 하죠.
Мухсаним очень важно подчеркивает, что это очень важно изучать именно Библию. 여러분들이 열심히 성경을 배우시기 바랍니다. Мы желаем вам, чтобы вы усердно читали и изучали Библию. 네. 일이 힘들고 Как бы 바쁘다는 не 걸 было 알고 있어요. тяжело вам, как бы вам не было некогда. 그럼에도 불구하고 조금 더 힘을 내셔서 Несмотря на это, 하나님을 немножечко 더 알고 силы 싶다 하는 требуется. 마음으로 성경을 배우시기 바랍니다. Желаем вам, чтобы у вас была такая душа. Я хочу познать Бога, несмотря ни на что. 성경을 배우고 하나님을 알아가는 것이 나에게 힘이 되어 가기를 바랍니다. Когда вы изучаете Библию, вы должны подумать, Библию, я прочту Библию, это придаст мне силы, чтобы жить правильно. 그럴 수 있겠습니까? Вы сможете так читать Библию? 매일매일 성경을 읽을 수 Каждый 있겠습니까? день сможете читать Библию? 목사님 너무 힘들어서 그냥 일주일에 한 번 주일날만 성경 읽으면 안 될까 이렇게 말하고 싶겠죠. Муксаниму, да, вы, наверное, хотите сказать? Муксаним, так тяжело жить, давай один раз в неделю буду читать. Времени же нет. 네. Да? 한 가지만 이야기하겠습니다. Одно еще хотим сказать. 만약 여러분이 처녀 총각이라고 생각해 봅시다. 결혼하지 않은 처녀 총각이에요. 다예요? 예, 다. Но представьте себя все незамужними и неженатыми, молодыми такими. 근데 바로 그 사람을 만났어요. 결혼하고 싶으면 바로 그 사람을 만났어요. И вдруг вы встретили того долгожданного или долгожданную, за которого вы хотите выйти замуж. 저쪽에서 데이트를 신청해 와요. И оттуда прислали этих, как их, сватов? 그럼 Сватов. 어떻게 해요? 우리는 어떻게 해야 돼요? Мы что должны делать? 근데 문제는 내가 회사를 다녀. 바빠. Но проблема в том, что я работаю на заводе, мне некогда 그럼 어떻게 вообще. 돼요? Что вы сделаете? 데이트 신청해줘서 감사하긴 한데 다음 달쯤에 하면 안 될까요? И вы 제가 скажете, 스케줄을 좀 я, конечно, 조정할게요. благодарен, да, вам, но не могли бы вы прийти на следующий месяц, и я поменяю, значит, там, в своем распорядке дня, и вы придете на следующий месяц. Вы так скажете, да? 그 사람을 너무 사랑하게 됐어요, 이제. Вы же очень полюбили того человека, да? 사랑하게 됐는데 문제는 이 사람이 매일 만나달라는 거예요. Вы очень полюбили этого человека, но проблема в том, что он каждый день хочет с вами встречаться. 마음에 너무 부담이 되는 거예요. И вы думаете, мне же нужно работать, а он постоянно как бы надоедает мне тем, что он хочет со мной встретиться, да? 오늘 밤 12시까지 만나면 내일 회사 못 가는데 어떡하지? Если я сегодня до 12 с ним буду встречаться, как же я завтра на завод пойду? 저는 여러분들이 성경을 읽고 하나님을 알아가는 것이 마치 이 데이트와 같기를 바랍니다. Мы желаем вам также познавать Бога, встречаться с Богом, так же, как с вашим любимым, за которого вы хотите выйти. 하나님을 만나는 게 너무 기뻐서 그 일을 할 수 있길 바랍니다. То есть, когда вы встречаетесь с Богом, чтобы это было так радостно вам, еще больше, чем 밤 с любимым. 12시까지 데이트하고 오면서 아 괜히 만났어 너무 힘들어 이러고 오진 않잖아요. Нельзя вот так. 힘이 나서 오는 거죠. До 12 с любимым встречался, ой, сил нету, больше не буду так. Нет, до 12 читал Библию, и это придало мне силы, чтобы жить дальше. 여러분들이 성경을 그렇게 사랑할 수 있기를 바랍니다. Желаю вам, чтобы вы так полюбили Библию. 네, 두 번째는 기도에 대해서 이야기를 Теперь 하겠습니다. поговорим о молитве. 기도도 그와 같기를 바랍니다. 데이트하듯이 하나님을 만나는 기쁨으로 기도 시간을 가질 수 있기를 바랍니다. Точно так же мы вам желаем, чтобы вы захотели молиться, так же, как и встречи с вашим долгожданным любимым. 성경도 읽어야 되고 기도도 해야 되고 할 게 너무 많아 부담스럽게 느끼지 말고 이것이 기쁨이 될 수 있기를 바랍니다. То есть не должно быть такого, вот вам нужно и работать, и читать Библию, и молиться, и это тяжело. Нет, чтобы с радостью это делали. 여러분은 기도를 뭐라고 생각하십니까? Как вы думаете, что такое молитва? 우리가 작년 말이었죠. 기도에 대해서 한 6주에 걸쳐서 Мы на прошлой неделе, в прошлом году мы изучали с вами, у нас были проповеди про молитву. 기도는 여러 가지로 우리가 생각해 볼 수 있습니다. 여러 가지 정의를 내릴 수 있죠. Мы можем сказать о молитве уже очень многое. 생각나시는 거 있으세요? 기도는 무엇입니까? Помните, кто-нибудь из вас, может быть, помнит, что такое молитва? 전쟁입니다. Кто-то говорит, что молитва – это есть сражение, 하나님과 война. 대화하다. Это есть разговор с Богом. Дальше. 또 뭐가 생각나세요? 기도는 뭐다? Химия. 기도는 힘이다. Силы, да. 네, Молитва. 능력이다 이런 표현은 Ага, это сила. 또 다른 분 Молитва 기도는 это 뭐라고 сила. И 생각하십니까? еще, как вы думаете, что такое молитва? Борьба. 사랑이다. Еще и любовь. 네. 어떤 의미에서 기도는 사랑이라고 우리가 말할 수 있을까요? Когда мы можем сказать, что молитва это любовь?
사랑하는 하나님과 이야기를 나누는 시간. Когда мы разговариваем с любимым Богом, и в этот момент мы общаемся с любимым. 혹은 하나님께서 다른 사람, 이웃을 사랑하라고 했는데 기도 자체가 사랑을 실천하는 것일 수 있습니다. И 중복이 тогда вы любите Бога, когда через молитву, вот вы помолились, я так хочу возлюбить своего ближнего, но не получается, и вдруг у вас получилось. В этот момент говорится, что молитва это любовь, да, она вам дала положительный результат вашей молитвы, поэтому это ваша любовь. 어쨌든 기도에 대한 많은 정의가 있지만 오늘 제가 강조하고 싶은 거 하나는 기도는 하나님의 명령이다. Очень многое можно сказать про молитву, но сегодня мы будем изучать одно. Молитва – это приказ Бога. 명령이라는 말 속에는 내가 기도를 해도 되고 안 해도 되는 것이 아니라 반드시 해야 되는 것이라는 뜻입니다. Почему именно использовали слово «приказ»? Потому что нельзя говорить так. Может, я могу помолиться и не буду молиться, вот так относиться нельзя. Вот именно что молиться надо, это Божий приказ. 기도는 내가 필요하기 때문에 내가 하나님의 도움이 필요하기 때문에 하나님께 먼저 하는 것이 아니라 하나님께서 명령하셨기 때문에 내가 해야 되는 것입니다. То есть молиться нужно не из-за того, что вот вам сегодня необходимо помолиться, что-то надо. Нет. Молитва это Божий приказ. 그래서 그 기도가 부담이 되지 않기를 바랍니다. 아까 말한 것처럼 하나님께서 명령하신 그 이유가 나를 위해서 명령하셨다는 걸 기억하고 기쁘게 기도하시기 바랍니다. Но и не было так с вам, чтобы «Ой, Бог приказал, поэтому надо молиться». То есть, когда вы молитесь, вы должны с радостью молиться, просить чем-то. 기도에 대해서 오늘 이야기하면서 아주 기도의 기초에 대한 이야기를 다시 한번 하도록 하겠습니다. Еще раз будем говорить об основах, что такое молитва. 예전에 기도에 대해서 설교하면서 제가 주기도문으로 설교를 간단하게 했었는데 오늘도 주기도문을 다시 한번 살펴보도록 하겠습니다. Будем говорить о, как это называется, вот это, на русском. 네, 주님께서 가르쳐 주신 기도. Через эту молитву, как? Господня молитва же есть? Ага. 네, 한번 성경을 같이 찾아볼까요? 마태복음 6장 5절입니다. Откроем от Матфея, 6 глава, 13절까지 6 глава, 5 стих по... 다시 한번. 마태복음 6장 5절부터 13절. От Матфея, 6 глава, с 5 по 24 стих. 20. 한번 먼저 찾으신 분들은 눈으로 먼저 읽어보시기 바랍니다. 6장 5절부터 13절까지 쭉. 13절, с 5 по 13 стих. 6 глава, с 5 по 13 стих, сами пока прочитайте. 제자들이 예수님께 어떻게 기도해야 됩니까? 우리에게도 기도를 가르쳐 주세요라고 말할 때 예수님께서 기도를 가르쳐 주십니다. Когда Иисуса спросили, как нужно молиться, Он сказал, молиться надо так. 예수님은 먼저 말씀하시기를 기도는 누구에게 다른 사람에게 보이기 위해서 하는 것이 아니라고 말씀하십니다. И Он сказал, что не нужно молиться, чтобы перед людьми прямо на показ нужно молиться. Не надо так молиться. 다른 사람이 보지 않는 조용한 곳에서 분명한 말로 기도하라고 말씀하십니다. И Он сказал, молиться желательно в тайне, и чтобы, в тайне надо молиться, и не говорить лишнего. 네. 그러면서 예수님께서 가르쳐 주신 기도를 하나씩 살펴보도록 하겠습니다. И теперь вот с 9, то, что есть по 13 стих, вот эту молитву мы будем, Отче наш, изучать сейчас подробно. 9절부터 예수님께서 9절에 말씀하시기를 하늘에 계신 우리 아버지하고 기도를 시작하라고 가르쳐 주십니다. Начинается с того, что Отче наш, сущий на небесах. 우리가 기도할 때 생각해야 될 것은 기도는 공동체적인 것입니다. Мы должны знать, что молитва это 예, 공동체적이다. 우리 다 같이 한다는 뜻이죠. молитву мы должны все вместе произносить. 그래서 예수님은 하나님 아버지를 부를 때 나의 아버지 이렇게 말하지 않고 우리의 아버지 이렇게. И поэтому Отче наш не говорится Отче мой, да, здесь написано Отче наш, то есть подчеркивается, что мы вместе должны произносить. 네, 교회가 함께 기도한다는 뜻입니다. То есть говорится о том, что вся церковь должна молиться. 우리가 하나님 앞에 기도할 때 먼저 생각할 것은 하나님은 우리의 기도를 응답해 주시는 사랑이 많은 아버지라는 것을 기억하면서 기도해야 합니다. Каждый раз вы должны помнить о том, что Бог это тот, который нас любит, который нас благословляет.
그 다음 계속해서 예수님은 하나님 당신의 이름이 거룩히 여김을 받기를 원합니다. 이렇게 기도를 가르쳐 주십니다. Дальше здесь написано: «Да светится имя Твое». Мы хотим, чтобы имя Божье было свято. 우리는 먼저 하나님이 거룩하신 분이라는 걸 기억해야 됩니다. Мы должны помнить о том, что Бог свят. 그리고 하나님의 이름이 높아지기를 우리가 기도해야 합니다. И мы должны молиться о том, чтобы Бога превозносить святого Бога. 때로는 우리가 기도를 너무 쉽게 가볍게 생각할 때가 있습니다. Бывает, когда мы к молитве относимся не очень так, небрежно как-то. 그렇지만 하나님이 거룩하신 분이고 하늘에 계신 분이라는 걸 생각할 때 우리는 기도를 너무 가볍게 생각해서는 안 됩니다. Но если мы с вами будем знать, что Бог свят, превозносить Его, и то у нас не будет молитва уж такая небрежная, мы будем по-другому молиться. 그리고 우리의 모든 말과 행동, 우리의 삶을 통해서 하나님의 이름이 거룩해지기를 기도해야 합니다. И мы должны молиться о том, чтобы наши слова и все наше поведение, своим поведением мы превозносили Господа Бога. 네, 계속해서 예수님 기도를 가르쳐 주시면서요. 하나님의 나라가 오세요. 그리고 하나님의 뜻이 하늘에서 이루어진 것처럼 이 땅에서도 하나님의 뜻이 이루어지길 원합니다. 이렇게 기도를 가르쳐 В 주십니다. 10 стихе написано: «Да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе». 여러분들의 기도 속에서 자주 이러한 고백들이 나올 수 있길 바랍니다. 하나님의 뜻이 이루어지길 원합니다. Мы желаем вам, чтобы когда вы молились, вы произносили эти слова, чтобы царствие было не только на небе, но и Бог был здесь с нами на земле. 하나님의 통치가 이곳에 오기를 원합니다. 이렇게 Чтобы 기도하십시오. воля Его была здесь тоже. 하나님이 우리를 다스려 주십시오. 이렇게 기도하시기 바랍니다. Чтобы Господь Бог руководил всеми нашими жизнями. 여러분들이 가정의 문제를 위해서 만약 기도한다고 합시다. 우리 가정에 문제들이 있어서 하나님 도와주세요라고 기도합니다. Например, представьте себе, что у вас какая-то проблема в семье и возникла, и вы начинаете молиться: «Господь Бог, помоги разрешить эту проблему». 혹은 주위에 아픈 사람이 있어서 아픈 사람의 병이 낫기를 위해서 기도합니다. Например, молитесь о больном человеке. 하나님 문제를 해결해 주시고 병이 다 낫게 해주세요. 이렇게 기도가 끝나면 안 됩니다. Если вы молитесь и говорите: «Господь, сделай так, чтобы его болезнь прошла, он полностью исцелился», и на этом закончить молитву нельзя. 하나님 이 문제를 통해서 그리고 아픈 것을 통해서 하나님의 뜻이 이루어지기를 원합니다. 이렇게 기도. Надо молиться так, чтобы через его болезнь этого человека была Твоя воля. 이 문제를 통해서 하나님이 우리를 다스려 주기를 원합니다. 이렇게 기도하십시오. Чтобы через эту проблему, которую Ты нам дал, пришла потом Твоя воля. 그래서 아픈 사람 아픈 것만을 위해서 기도하는 것이 아니라 그 아픈 사람의 믿음이 자라기를 위해서 기도하는 것입니다. Поэтому, когда вы молитесь за болящего человека, больного, вы должны молиться о том, чтобы к нему пришла вера, что это все по воле Божьей. 그 아픈 사람이 병이 고쳐지는 것을 통해서 하나님께 더 순종하는 사람이 되기를 위해서 기도해야 합니다. И через эту болезнь, когда он исцелился, чтобы он стал человеком, послушным Господу Богу. 우리의 주위에 있는 많은 문제들이 그냥 해결되는 걸로 기뻐하면 안 되고 그 문제가 해결되는 걸 통해서 하나님께 더 순종하는 사람이 되기를 기도해야 합니다. Молитесь не так, чтобы просто разрешились все наши проблемы и все, да, и болезни. Молитесь так, чтобы мы с вами, те, кто болеет, уверовали в Боге, стали крепче в Боге. 그리고 우리는 하나님의 나라를 위해서 기도할 때 항상 다른 사람들을 생각하고 특별히 해외에 나가 있는 선교 사역을 하고 있는 선교사님들을 위해서 생각하며 기도해야 됩니다. И когда вы молитесь, говорите о том, чтобы царствие пришло сюда, на землю, вспоминайте и молитесь о тех миссионерах, которые уехали в другие страны, как им тяжело, чтобы они смогли проповедовать. 네, 그리고 예수님께서는 계속해서 우리에게 일용할 양식을 주십시오. 11절에 이렇게 기도하라고 가르쳐 주십니다. В 11 стихе написано: «Хлеб наш насущный дай нам на сей день». 이 고백은 우리가 배우는 기도 중에 아주 중요한 부분입니다. Это очень важный стих. 여기서 예수님께서는 가르쳐 주실 때 매일매일의 양식을 주세요. 이렇게 기도를 가르쳐 주고 있습니다. То есть Иисус обучает так: каждый день нам дай хлеб. 잘 생각해야 될 건 하나님 일주일치의 양식을 주세요. 이렇게 기도하지 않습니다. То есть он не говорит же: дай нам не на сегодня только. 우리 보통 월급을 받으니까 하나님 이번 달을 책임져 주세요 하고 이번 달을 위해서 기도하지 않습니다. Когда мы говорим, что Господь дай нам зарплату, мы же не говорим, что только на этот месяц дай нам зарплату, правильно? 우리는 오늘 먹을 것을 위해서 기도합니다. Мы молимся 오늘만? 오늘만. Мы молим. 그게 강조라는 거예요. 오늘을 위해서 기도하는. 오늘 먹을 걸 주세요. Мы здесь дай нам на сей день, на сегодняшний день дай только. 자, 그럼 내일 거는 어떻게 해요? А что же делать про завтра? 내일 것도 Ничего не 지금 기도해 написано. 미리미리 기도해 놔야죠. То есть как бы заранее же надо помолиться за все дни.
예수님이 가르쳐 주는 건 오늘 거를 위해서 기도해라. А Иисус как сказал? Сегодня молись за сегодняшний день. 내일 또 문제가 생길 А завтра 텐데요. что? 내일 거는 За завтрашний день. 내일 기도해라. Завтра помолитесь. Оказывается, вот так. 걱정을 미리 하지 말라는 뜻입니다. То есть не надо заранее обо всем беспокоиться. 우리가 그걸 하기가 굉장히 쉽지 않아요. 왜냐면 Нам 우리 это 걱정은 нелегко 항상 сделать, да? 미래에 대한 걱정을 하는 Потому что 거니까. мы, когда начинаем думать про проблемы, мы уже наперед начинаем уже нервничать, заботиться. Правильно у нас вот 근데 такая 우리가 система? 하나님께 기도합니다. 하나님, 나의 아버지인 걸 믿습니다. То нам нужно верить, говорить: Господь, я верю, что Ты мой Отец. 아버지가 나의 미래를 다 책임지는 거 내가 믿습니다. И я верю, то, что Ты, Отец, уже позаботился обо всем моем будущем. 근데 하나님 아버지 배가 고파요. 밥 주세요. И 이 говорится, 정도로 기도하는 거예요. и можно вот здесь говорится: Господь Бог, я голоден, дай мне покушать сейчас. 그래서 믿음의 고백이 중요합니다. 믿음으로 기도하는 것입니다. И поэтому молиться надо с верою. 성경은 말하기를 우리에게 아무것도 걱정하지 말고 감사함으로 기도하라고 우리를 То есть Он как бы обучает нас, чтобы мы молились ни о чем не заботились и не переживали. 네. 우리가 아까 이야기한 것처럼 우리가 하나님을 의지할 때 하나님은 그때 가장 영광을 받으십니다. Мы до этого же говорили, если вы в своей жизни полагаетесь только на Господа Бога, то своей жизнью вы прославляете Господа Бога. 어떤 사람은 그런 생각을 해요. 하나님은 하늘에 계신 위대하신 거룩하신 하나님이고 Некоторые люди там думают так: Господь Бог, Он великий и живущий на небесах. 나는 죄가 많은 죄인인데 А я тот, который грешный, такой 내가 하나님 앞에 маленький. 작은 거 이것도 도와주시고 이것도 도와주시고 이것도 해주셔야 돼. 이렇게 작은 것까지 다 말하면 너무 미안하다. 큰 것만 기도하자 이렇게 생각하는 И 사람들. некоторые думают: я не буду вот за всякие мелочи, вот за это молиться, за то, мне неудобно перед Богом за всякие мелочи молиться. Я буду молиться только за что-то такое крупное. 여러분들은 어떤 기도를 많이 하시는 것 같으세요? А как вам кажется, за какие вы нужды молитесь? Да. 큰 문제 생겼을 때만 기도하지 마시고 작은 것을 하나님께 기도하시기 바랍니다. Только когда большие проблемы, вы молитесь. Не 아주 только 작은 молитесь. 것까지 Самое 하나님께- маленькое тоже все говорите Богу. 작은 것까지도 하나님께 기도하고 하나님을 의지하시기 바랍니다. И в мелочах вы тоже полагаетесь на Господа Бога. 네, 한번 우리 같이 저를 따라서 말해볼까? 하나님 아버지, Вы повторяйте за Хорошо. пастором Ананим и повторяйте то, что он говорит. Господь Бог, Отец, 도와주세요. помоги. 다시 하나님 아버지 도와주세요. Отче наш, помоги. 하나님 저를 불쌍히 여겨주세요. 하나님 저를 불쌍히 여겨주세요. Пожалей 여겨달라는 меня. 말이죠. Да. Пожалей меня. 네. 긍휼히 여겨주세요. 불쌍히 여겨주세요. 혹은 쉬운 말로 자비를 베풀어 주세요. 자비를 주세요. Излей на меня свою милость. 네, 여러분들이 이 고백을 많이 하시기 바랍니다. 하나님 Желаю вам, 도와주세요. чтобы вы постоянно это 하나님 говорили. 저를 불쌍히 여겨주세요. Господь Бог, пожалей меня, излей на меня свою милость. 이 고백이 여러분들 입에 많이 나올 수 있기를 바랍니다. Желаю вам, чтобы постоянно произносили эти слова. 우리가 하나님을 의지할 때 하나님은 영광 받으십니다. Если вы будете полагаться во всем на Бога, так этим поведением вы прославите Господа Бога. 네, 기도에 대해서 그 다음 예수님 가르쳐준 기도 더 볼게요. 그 다음에 예수님은 우리가 우리에게 죄 지은 사람을 용서해 준 것처럼 우리 죄를 용서해 주세요. 이렇게 기도를 12 하셨습니다. стих. «И прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим». 우리의 기도는 우리의 삶과 분리되지 않습니다. Нельзя разделять вашу молитву и вашу жизнь. 하나님 내 죄를 용서해 주세요라고 말하면서 내 삶은 다른 사람 용서하지 않는 삶이 된다는 건 하나님이 받지 않는 기도가 되는 것입니다. Если вы будете молиться постоянно: «Господь, прости меня», но при этом не будете прощать других людей, то Господь не примет это в вашу жизнь. 하나님은 우리의 마음을 보시고 우리의 행동을 보십니다. Господь видит нашу душу и видит наше поведение. 하나님이 나를 먼저 사랑했기 때문에 나도 다른 사람을 사랑하는 것입니다. Господь меня любит уже с самого начала, и поэтому я тоже должен любить всех. 내가 다른 사람을 용서한다는 건 내가 하나님께로부터 큰 죄를 용서받았습니다라는 고백을 실천하는 것입니다. Когда вы прощаете других людей во всем, этим вы признаете то, что Господь прощает каждый ваш грех. 때로는 우리가 회사 생활하면서 용서하기 힘든 사람들이 너무나 많습니다. 그게 문제죠. Бывает очень часто, что когда вы работаете на работе, и вам тяжело кого-то простить, какого-то 그때마다 человека. 우리는 이렇게 기도해야 됩니다. 하나님, 내가 다른 사람을 용서한 것처럼
하나님도 저를 용서해 주세요. 이렇게 И в 기도하세요. тот момент вы должны помолиться так. Как я прощаю этого человека, Господь, прости, пожалуйста, меня, грешника. 네, 근데 그 기도를 하려고 하면 내가 용서하는 안 한 사람이 생각이 나겠죠. Но во время этой молитвы нужно, конечно, подумать об этом человеке и простить его. 이 기도를 할 용기가 나지 않습니다. И иначе не будет никакого как бы результата, да? 그때는 어떻게 해야 돼요? 하나님 도와주세요. Надо, если результата нет, надо говорить: Господь, помоги, чтобы я смог простить этого человека. 내가 하나님의 큰 사랑을 받았는데 나도 용서할 수 있도록 하나님 도와주세요. Господь, ты меня так любишь, я принимаю твою большую безмерную любовь, дай мне тоже возлюбить этого человека. 예수님이 가르쳐준 마지막 기도가 그겁니다. 시험에 들게 하지 마시고 악한 자에게서 악에서 우리를 구원해 주세요. 이렇게 기도를 가르쳐줍니다. 13 стих. И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого. 네, 우리 힘으로 할 수 없다는 걸 고백하는 거, 하나님 도와주세요라고 기도하는 겁니다. В этот момент говорится о том, что у нас нет сил, Господь, ты помоги мне. 저 사람을 용서해야 되는데 자꾸 사탄은 나를 유혹해서 용서하지 못하고 미워하게 만들고 있어요. 이게 유혹이죠, 미혹이죠. Вот я очень хочу этого человека простить, да, но сатана постоянно как бы говорит мне: не прощай, и я никак не могу с этим смириться. 그래서 우리는 날마다 기도해야 됩니다. 하나님 시험에 들지 않게 해주세요. 악한 자에게서 구원해 주세요. 이렇게 기도해야 И поэтому нам надо постоянно молиться: Господь, не введи в искушение, да, то есть дай силы, чтобы сатана, да, не смог, не руководил мною, и избавь меня от этого сатаны лукавого. 그래서 기도는 영적인 전쟁이라고 합니다. И поэтому говорится, что молитва это есть духовная борьба с сатаной. 우리는 날마다 내 속에 있는 죄와 싸워야 합니다. Мы каждый день должны духовно бороться с сатаной. 그렇기 때문에 성령님의 도우심이 날마다 필요합니다. И поэтому мы должны каждый день просить помощи у Духа Святого. 성령님 도와주세요. 기도하시기 바랍니다. Молиться: Господь, Святой Дух, помоги мне. 마지막으로 우리가 기도할 때 잊지 말아야 될 것은 우리의 모든 기도는 예수님의 이름으로 기도한다는 것을 잊지 마시기 바랍니다. И никогда не забывайте о том, что мы, когда молимся, мы должны говорить: молю тебя во имя Иисуса Христа. 내가 뭔가 잘한 게 있어서 하나님 제가 그동안 열심히 살았고 순종을 잘했으니까 제 기도 들어주세요라고 말하는 것이 아닙니다. И не должны говорить: я в это время вот до сих пор хорошо жил, все так хорошо делал, поэтому, пожалуйста, Господь, услышь мою молитву. 하나님, 저는 자격이 되지 않지만 예수님께서 나를 위해서 십자가에 죽으신 걸 믿습니다. 예수님께서 하신 그 일을 보시고 내 기도에 응답해 주세요. 이렇게 말하는 것입니다. Молиться надо так: Господь, я знаю, что Иисус сделал все для меня, и я получил прощение, о Господь, и за это, Господь, во имя Иисуса Христа, разреши мою молитву. 그리고 예수님의 이름으로 기도한다는 것은 예수님의 영광을 위해서 기도한다는 뜻입니다. И когда вы молитесь во имя Иисуса Христа, этим вы прославляете Иисуса Христа. 우리가 예수님의 이름으로 기도할 때 하나님은 반드시 응답해 주신다고 하셨습니다. И когда вы молитесь во имя Иисуса Христа, Бог обязательно ответит на вашу молитву. 우리에게 주어진 기도가 하나님의 명령이자 우리에게 특권이라는 것을 기억할 수 있기 바랍니다. Пожалуйста, запомните, что молитва это есть обязательный, и это есть приказ Божий. 여러분들이 날마다 기도하는 시간을 통해서 하나님께서 응답하시는 걸 날마다 경험할 수 있기를 바랍니다. Мы желаем вам, чтобы каждый день вы молились, и каждый день вы получали ответы на ваши молитвы от Господа Бога. 오늘 소그룹 모임할 때는 적용 부분에서 그 이야기를 했으면 좋겠어요. 내가 성경 읽는 시간과 기도하는 시간을 어떻게 잘 시간을 결정해서 실천할 수 있을지 서로 이야기해보는 시간을. Когда мы сядем сейчас в группке, вы, пожалуйста, вот сядьте, чтобы это было, у вас разрешилась эта проблема. Вот я буду, допустим, столько-то времени уже уделять на чтение Библии и столько-то времени на молитвы, чтобы вот приняли какое-то решение вместе, и каждый из вас вот уже принял точно, что я буду молиться и читать Библию. 네, 성경 읽기나 기도하는 걸 꾸준히 잘 못하시는 분들은 좀 서로 도와주는 시간이 될 수 있죠. А у кого не получается, не хватает времени на молитвы и на чтение Библии, вы друг другу помогите там, расскажите, как вы это делаете, чтобы у всех получалось это делать. 네, 같이 기도하고 소그룹 모임으로 바로 가도록 Давайте 하겠습니다. помолимся сейчас и сядем в группы. 네, 이 시간 하나님의 은혜를 구하는 지 하나님 도와주세요. 하나님의 은혜를 자비를 베풀어 주세요. 이러한 기도를 하고 소그룹 모임 갖겠습니다. Сейчас помолитесь о том, чтобы Господь Бог дал вам благословение, изливал на вас вашу милость, чтобы в вашей жизни постоянно Дух Святой помогал вам жить, Господь, и чтобы вы смогли читать Библию и молиться, Господь. 성경을 통해서 하나님